Итак, здравствуйте, товарищи, дамы и господа. Столкнулся с такой проблемой на Pajero 4, что при повороте от этого руля происходит скрипение где-то там внизу под торпедой. Вы спросите, я сейчас поворачиваю руль, а он не скрипит. Все оказалось настолько просто, что я даже не заметил, как я починил все это. Дело в том, что сам шкив рулевого колеса, ну там идет кардан, шкив, дальше вот снимается вот эта панелька над педалями. Она снимается очень легко, она держится только на клипсах. Вот, она вот так снимается спокойненько, отрывается, можно сказать. Там у нас пыль, грязь. Вот, и дальше идет вон тот кардан идет. И сальничек, вот этот, посередине. Вот, он имеет свойство высыхать по мере своего жизненного цикла. Вот, он вот так вот делает. То есть, там внутри находится небольшое количество смазки. Она может двигаться вверх-вниз, вот так вот. Здесь стоит металлическая колечко, которое прижимает его. И со временем оно просто, уплотнение вот это, оно высыхает и начинает скрипеть. То есть решается эта проблема просто элементарно. Берется, чуть-чуть отгибается вперед колечко, вот так вот, оп, сжимается вниз, там протирается аккуратненько, наносится новая смазка, и все. То есть даже видно вот там вот, как протерлась металлическая такая полоса. То есть это от того, что вот резинка протерла металл, можно так сказать. Вот, и поэтому начинает скрипеть. Просто чуть-чуть отгибается вниз. Здесь все вытирается насухо. И заново наносится смазка, какая-нибудь там графитовая, на ваш выбор. Но лучше графитовую. Я так буду делать. Вот, здесь видно, что все очень хорошо. Тоже можно смазать все. Вот, и все, скрип пропадает. Такой небольшой лайфхак для паджероводов. Всем хорошего настроения, всем пока.